Включаешь, да? Давай. Раз, два, три. Сегодня 20 февраля 2020 года. Делаем доброе дело. Отпускаем карася в озеро. Вот такой карасик. Вот такой. Грамм, наверное, 600. Ой, может 800. Даем новую жизнь. Купили на рынке и отпускаем его. Вот так вот. Так, сейчас озеро немножко сними. Ну и водичку. Все. Будем ловить. Будем ловить. Всем удачи, кто поймает коньяк с меня.